Добрый день. Сейчас я вам расскажу про кромкооблицовочный станок модели R17 компании Z Group Украина, который предусмотрен для поклейки прямых и криволинейных деталей. Кромкооблицовочный станок этой модели состоит из следующих деталей. Это стол, рабочая зона, на которой мы обрабатываем детали, клеевой узел, который способствует нанесению клея на кромочный материал, пульта управления, с помощью которого мы программируем режимы поклейки. На данном оборудовании существует два метода подключения станка. Для этого нам необходимо открыть дверь, в которой находится вся электрическая часть станка. Выдвигаем заслонку. И смотрим на методы подключения. Значит, есть вводной автомат трехфазный. Данная модель может подключаться как на 220, так и на 380 вольт. При подключении на 220 мы заводим кабель сетевой в этот разъем. Вот. Берем один из двух проводов, соединяем его с помощью перемычек на 3 секции. Значит, для чего это необходимо? В данном станке нагрузка электроприборов распределена на 3 фазы одновременно для равномерного распределения нагрузки. Вот. Для этого нам необходимо фазу подключить на все 3 входа одновременно этого автомата. Я сейчас возьму отвертку. Берем кабель, заводим в первую ячейку. С помощью двух перемычек мы фазу подсоединили на все 3 входа одновременно автоматического выключателя. 0 мы подключаем на колодку зануления. Вот колодка зануления синего цвета. В любую свободную ячейку вставляем нулевой провод. Не допускается зануление станка на контур заземления. При этом могут выйти из строя электронные приборы. Контур заземления необходимо подключать отдельным кабелем на шину заземления сопротивлением не более 4 Ом. Вот, включаем вводной автомат, и станок в принципе готов к работе. Для включения станка флажок режимов проворачиваем в положение рабочий и с проворотом отводим грибок аварийной безопасности, который существует для экстренного выключения станка. При его нажатии станок отключается. Значит, когда мы включаем станок, терморегулятор отображает температуру клеевого узла в общем и состояние станка. Либо же он прогрет, либо же он не прогрет. Значит, терморегулятор состоит из 3 каналов. Значит, первые 2 из них регулируют температуру клеевого узла. 3-й канал существует для несанкционированного включения двигателя, так как при непрогретом клее двигатель может нарушить элементы, которые управляют процессом поклейки. Если на терморегуляторе горит надпись OFF на нижнем циферблате, это говорит о том, что станок не прогрет, соответственно мы двигатель запустить не сможем. Когда высвечивается скорость на станке, вот сейчас высветилась скорость 10, тогда мы можем нажать смело кнопку «Пуск», двигатель запустится. В процессе работы станка буквально минут через 5-10 можно приступать уже к поклейке. Регулятор отображает 3 разные температуры клеевого узла. На циферблате А мы сможем отследить его показания. В момент, когда светится лампочка К1, отображается температура клеенаносящего вала. Вот здесь он находится, в этом корпусе. Вот. При отображении лампочки К2 показывается температура в бачке, куда мы засыпаем клей. 2 лампочек К1 и К2 показывается температура клеевого узла в общем. Значит, настройка
температурного режима клея осуществляется с помощью нажатия кнопочки меню. Здесь указаны в круговую стрелки, крайняя левая кнопка. Нажимаем 5 секунд, держим и отпускаем. Значит, высвечивается ST1, надпись и мигает лампочка К1. Это заданная температура клеенаносящего вала. Вот. С помощью клавиши вверх мы изменяем значение мигаемой цифры. Здесь мы можем поставить 170 градусов, 173, 175 в данном моменте температура. Нажатие клавиши влево мы изменяем следующую цифру. Теперь цифра 7 мигает, мы здесь можем установить 185, 195, ну и так далее. Ставим 175. Вот. Последующее нажатие клавиши меню переключает режим настройки следующего канала. Это бачок, куда мы засыпаем клей. Высвечивается надпись ST2 и мигает лампочка К2. Здесь в той же самой последовательности мы можем изменять значение температурного режима в бачку. Ставим 170. Следующее нажатие клавиши меню переключает на третий канал. Третий канал, немаловажная функция, это канал запрета на запуск двигателя. Для чего он существует? Он не является разогревающим каналом. Он отображает общее состояние клеевого узла. У каждого клея есть температурный режим, зона минимального разогрева, это точка плавления клея, и зона максимального разогрева клея, это та рабочая температура, на которой мы клеим наши детали. Значит, на третьем канале необходимо устанавливать минимальную точку плавления клея. В данном клею она составляет 125 градусов. Вот. В момент, когда клеевой узел набирает минимальное это значение, электроника разрешает запустить двигатель. Значит, нажимаем кнопку меню, настройки сохранены. Теперь можно нажать кнопку пуск, двигатель запустился. Когда мы настроили температуру, сохранили параметры, с помощью теперь этих клавиш мы можем регулировать скорость вращения двигателя. Для чего это необходимо? Это необходимо для того, чтобы, к примеру, прямолинейные детали, как правило, клеятся на максимальной скорости. Вот. Криволинейные детали, где радиуса бывают сложными, желательно клеить на более низкой скорости, для того, чтобы мы успели выкатать этот радиус. Значит, скоростей всего 10. Вот первая скорость – это скорость поклейки 3 метра в минуту. 10-я скорость – это скорость поклейки 9 метров в минуту. Вот. С помощью этой плавной регулировки мы можем корректировать работу нашего установки. Клеевой узел состоит из следующих элементов. Это бачок, куда мы засыпаем клей. Он имеет круглую форму. В бачке при вращении двигателя постоянно происходит по кругу циркуляция клея. Это необходимо для того, чтобы не было стоячих зон, в которых клей может сгореть и превратиться в шлак. Для этого предусмотрена круглая форма с перегородкой. С помощью правой стороны клеевого бачка клеенаносящий узел забирает клей, пополняет свой запасник. С помощью левой стороны он выкидывает излишек клея. Таким образом происходит перетекание из одной зоны в другую клея. Значит, клеенаносящий узел – это алюминиевый корпус, в котором вращается клеенаносящий вал. С помощью темы, которая расположена сбоку клеенаносящего узла, нагревается емкость, в которой содержится запасник клея. Вот. А также он состоит из гильотина, которая отсекает кромочный материал из рулона, узел подачи кромочного материала, вот. Входная направляющая, которая регулирует ширину кромочного материала. Вот. Узел прижимной предназначен для прижима кромочного материала различной толщины. Эта толщина колеблется от 0,4 до 3 мм.
Вот. Ну и, соответственно, выходная направляющая. С помощью нее мы регулируем ширину кромочного материала на выжатие. Для подогрева кромочного материала в холодный период времени, либо же для подогрева кромочного материала толщиной 2 мм, шириной 45 мм для внутренних радиусов, желательно его подогревать, так как он становится более эластичным. Необходимо наличие компрессора. Компрессор может быть любой емкости, любой производительности, так как пневматические узлы потребляют очень мало воздуха. В данном моменте предоставлена модель 50-литровая, вот, с масляной смазкой. Вот, рекомендуется ставить такие компрессора, так как у них самый более эффективный моторесурс. Значит, с помощью шлангов и быстросъемного соединения мы подсоединяем нашу модель. Таким образом. Вот. Настраиваем рабочее давление. Значит, рабочее давление может корректироваться как от 4 атмосфер. Вот в данном моменте мы настраиваем 4 атмосферы. Это является минимальным давлением рабочей системы, так и до 8 атмосфер. Ну, рекомендуемое давление 6 атмосфер. Вот мы с помощью этой ручки настраиваем давление 6 атмосфер и фиксируем это положение. Вот. Теперь в момент, когда мы подключили компрессор, настраиваем клеевой узел для работы с кромочным материалом. Материал может быть различным, как я говорил, от 0,4 до 3 мм. В данном случае мы будем пробовать кромочный материал пластиковый толщиной 0,5 мм, потом толщиной 2 мм. Вот. Натуральная бумага. Вот. Вот. И, соответственно, натуральный шпон. Натуральный шпон. Многие задают вопросы, как клеить шпон. Я вам сейчас это покажу. Для удержания и вращения кромочного материала для поклейки с помощью этих зажимов мы настраиваем внутренний диаметр нашей бухты, чтобы кромочный материал вращался вместе с подставочкой. Значит, выставление свесов осуществляется с помощью перемещения прижимной пластины. Вот. Мы должны выставить так кромочный материал, чтобы он проходил с минимальным люфтом, но не зацепляючись за нее. Далее мы проводим кромочный материал по направлению его движения и упираем в узел гильотины. Это исходная точка, от которой кромочный материал стартует через клеенаносящий узел и выходит в зону склеивания после выходной направляющей. Зона склеивания является прижимной ролик резиновый, он постоянно вращается. Вот. Для того, чтобы полностью все это нам настроить, необходимо настроить еще выходную направляющую. Она таким же самым методом перемещается под любую ширину кромочного материала. Все, она проходит без люфта, спокойно. Вот, и приняла ширину нашей кромки. Заправляем. Вот, в зону готовности. Значит, под толщину кромочного материала 0,5 мм необходимо настроить прижимное устройство. Для кромки толщиной 0,5 мм необходимо зазор между клеенаносящим валом и прижимным роликом настроить в районе 0,5 мм. Это где-то приблизительно вот так. Вот. После чего мы запускаем двигатель, и станок готов к работе. Значит, для поклейки прямолинейных деталей легче всего работать по концевику. Когда мы ложим деталь на концевик, происходит подача кромочного материала в зону склеивания. Мы подхватываем, сейчас возьму деталь, мы подхватываем деталью кромку и делаем проводку по скорости вращения ролика. Происходит это приблизительно вот так. Выставляем под ширину ДСП направляющие, держим заготовку перед поклейкой, нажимаем на концевик, осуществляется подача.
Придерживаем края. Полсекунды, все. Деталь поклеена. Настройка слоя нанесения клея, немаловажная опция. Она осуществляется с помощью этой рукоятки. Если рукоятку вращать против часовой стрелки, слой нанесения клея уменьшается. Это заметно видно по клеенаносящему валу. Когда мы добавляем, увеличивается, соответственно, он приобретает более наполненную форму. Значит, для правильной настройки под кромочный материал необходимо убрать слой нанесения клея до минимума. До минимума. Мы убрали против часовой до минимума, выбрали свободный ход и сделали полоборота. Полоборота по часовой стрелке. По часовой стрелке клей добавляется, против часовой уменьшается. Теперь заново, еще раз. Уменьшаем слой нанесения клея до минимума. Вот. Выбираем свободный ход и добавляем полоборота. Это является оптимальным слоем нанесения клея для кромочного материала толщиной 0,5 мм. Для двойки можно добавить еще четверть оборота. Вот. Значит, при нажатии на концевик происходит подача. Схватываем кромочный материал. Вот мы можем посмотреть на отпечаток. Он является сетчатой формы, наполненный без пробелов. Если у кромки с нанесенным клеем есть пробелы, это является минимальным слоем клея, это неправильно. То есть сетчатая отпечатка должна быть наполненная, не выдавленная ни на края. После нанесения клея мы видим, что сетчатая отпечатка клеевая наполненная без пробелов. Если будут пробелы в этой отпечатке, это говорит о том, что слой нанесения клея очень мал. Вот. Если по кромочному материалу будут полосы в виде разводов, это говорит о том, что слой клея слишком велик. Вот. Ну и соответственно еще существует такая характеристика. Если клей имеет сетчатую отпечатку, а по краям его проходят две такие тянущиеся полосы клея, это говорит о том, что слишком сильно прижато прижимное устройство. То есть кромка слишком сильно придавливается к клеенаносящему валу. Необходимо ее отвести. Когда мы вращаем в эту сторону, мы ролик отводим. В эту сторону вращаем, мы ролик подводим. Теперь я вам покажу, как клеить прямолинейные детали. После того, как мы настроили клеенаносящий узел, нам необходимо включить функцию, по которой мы будем работать. Если это прямая деталь, удобнее всего работать по концевику, как я говорю. Включаем функцию подачи и обрезки по концевику, при этом педаль выключена. И деталь ложим на концевик и ждем, пока кромочный материал выйдет с клеем в зону склеивания. Потом его подхватываем и делаем проводку. Криволинейных деталей есть возможность клеить наружные и внутренние радиуса. Можно использовать грибочки, которые мы можем устанавливать в любом местоположении. В данной ситуации для такой детали самое удобное положение наших грибочков — это, скажем так, такой конфигурации. Соответственно, процессы поклейки осуществляются с помощью педали, так как деталь уже скользить в зоне действия концевика не будет. Мы включаем функцию обрезки по педали, по концевику выключаем. Ставим для себя удобное положение, ложим деталь в исходной позиции. Вот. Первое нажатие на педаль происходит подача кромочного материала, второе нажатие обрезка. Обрезка происходит в тот момент, когда деталь находится на уровне ножа, мы нажимаем на педаль, осуществляется обрезка. Теперь попробуем все это в деле. Первое нажатие. Подхватываем функцию, делаем проводку. Деталь подъезжает к ножу и нажали обрезку. Все. И как
кромочного материала толщиной 2 мм. Вот ширина 22. Значит, настройки осуществляются тем же образом. Входная и выходная направляющая по высоте кромочного материала. Вот. Ну и, соответственно, необходима перестройка прижимного устройства. Заправляем кромку в исходную зону. Ролик необходимо отвести от клеенаносящего вала с зазором 5-6 мм. Это приблизительно вот так. Включаем функцию подачи обрезки по концевику. По педали выключаем. Ложим педаль. Придерживаем края, так как кромка упругая. Вот процесс. Мы будем клеить кромочный материал толщиной, опять же таки, 2 мм, шириной 42 мм. Вот. Заготовку при этом используем более-менее тонкую, 38 мм с половиной. Входная направляющая. Упираем нож. Придерживая при этом края. Все. Деталь заклеена. Шпон толщиной 0,6 мм. Опять же таки по концевику ложим деталь. Очень хрупкий, но толщиной. Всего задаваемые вопросы по поводу обслуживания станка. Значит, обслуживаются две вещи. В первую очередь это клеенаносящий узел имеет высокотемпературную втулку скольжения в верхней части клеенаносящего узла. С помощью этого болтика и этой контргайки мы обязаны буквально раз в 2 недели капать в эту зону скольжения масло. Происходит это таким образом. С помощью увинчивания этой гайки мы открываем доступ к втулке скольжения. Раз в 2 недели сюда капаем 3-5 капель масла любого, трансмиссионного, индустриального, для того, чтобы смазывалась эта втулка. И завинчиваем. При этом хорошо законтргаявши. Второе место, которое необходимо смазывать в данном станке, это необходимо смазывать цепь. Цепь необходимо смазывать литолом, циатимом, солидолом. Любое смазочное вещество, которое способствует скольжению данной конструкции, так как пыль впитывает в себя смазку, и при этом через определенное время, как правило, где-то через год-полтора, цепь крутится насухо. При этом желательно раз в полгода или хотя бы в год смазывать цепь. Вращает наносящий узел мотор-редуктор. Он состоит из двигателя мощностью 250 Вт и червячного редуктора, в которое залито трансмиссионное масло. Для замены масла в редукторе необходим срок по истечению где-то года, полтора до 2. Вот. Необходимо менять масло. Трансмиссионное желательно нашего отечественного производства ТАТ-17, либо же другой импортный заменитель. Замена масла осуществляется с помощью отвинчивания данной крышки при полном снятии редуктора. Вы сливаете емкость, определенное количество масла, в данном случае оно составляет 400 грамм, вот, и заливаете новое масло, при этом плотно прикручивая крышку через прокладочный материал. Вот. После замены масла установка мотор-редуктора осуществляется
тем же самым способом. Он прикручивается по направляющим с помощью вот этих винтов. Вот. Для натяжения цепи существует шпилька, на которой навинчены две гайки под ключ 13. С помощью перегона гаек из одного места в другое цепь либо же натягивается, либо же прослабляется. После чего мы жестко фиксируем эти болты под ключ 17. Обслуживание по клеевому узлу. В процессе работы, в конце смены существуют рекомендации по уходу клеевого узла. Это в первую очередь чаще всего загрязняемые поверхности. Это выходная направляющая, так как отсюда кромочный материал выходит в зону склеивания уже с нанесенным клеем, он загрязняет выходные направляющие. Их необходимо чистить в конце смены каждый день с помощью растворителей, в данном случае White Spirit Solvent, но ни в коем случае не 647 растворитель, так как он разъедает покрасочный материал. Можно использование бензина. Вот. Уход по этим направляющим рекомендуется в процессе работы наносить на них спрей, который не дает налипанию клея на направляющие. Это существуют такие смазочные материалы, называются кремний-органическая смазка, либо же какие-то любые другие смазки на силиконовой основе импортного происхождения, либо же отечественного происхождения. Соответственно, бывает, что при неправильной регулировке слоя клея, либо же прижимного ролика, клей бывает отпечатывается на ролике высокотемпературном. Его необходимо, опять же таки, тоже счищать растворителями, сольвентами, возможно, бензином, но ни в коем случае не сдирать ножом. Любой из этих растворителей очень хорошо и успешно справляется со своими гильотиной. Периодически тоже необходимо смазывать, так как там находятся скользящие поверхности. При этом мы откручиваем эти два винта под шестигранник номер 5. И для нас открывается доступ к узлу гильотины. Вот зона скольжения. Два болта придерживают нож в зоне скольжения. Здесь постоянно происходит скольжение. Здесь необходимо тоже промазывать. В процессе работы компрессорного оборудования создается в системе воздушный конденсат. В данном случае он будет у нас скапливаться в этом фильтре отстойнике. Для того, чтобы стравить конденсат, необходимо потянуть застравливающее устройство, и оно, соответственно, все сольется. В дальнейшем мы его отпускаем в исходную позицию. Ну вот, в принципе, и все, что мы хотели рассказать о данной модели.